Доктор Колганов. Добрый день. Сегодня мы поговорим о том, как себе помочь в случаях, когда болезненные ощущения локализуются вот в этой части тела. Но прежде чем продолжить, хочу обратить ваше внимание, что подавляющее количество людей добрые, поэтому болеют. А те, кто недобрые, пока об этом не знают. Но это как бы, если помягче и проще выразиться, попытка освободиться от заимствованного чужого настроя, по нашему мнению, или не своей программы действий, не своих задач, желаний. Не хватает самого малого смирения. И как следствие мы расстраиваемся, возмущаемся, боимся, протестуем. И необходимо всего лишь включить себя в череду жизненных событий и ощутить себя их частью. Иначе возникает конфликт, где полем противостояния являются органы в области шеи. Отсюда у нас кашель, першение, кхы, танзелиты, ангины, ларингиты, вертебробазилярная недостаточность, грыжи дисков шейного отдела и, как мы часто любим выражаться, щитовидка. Желательно подобное в будущем учитывать в своем отношении к себе и к окружающему нас миру. Итак, приступим к демонстрации стратегии, которая называется у нас базовая, все та же, и схема следующая. Смотрим внимательно. Доктор Колганов. Переводим внимание на эту часть картинки. У нас тут все готово. Итак, берем первую банку. Наливаем необходимое количество воды, пол-литра. Я приготовил кусочек фольги. Все патологические изменения и поражения локализуются в этой зоне. Мы часто любим говорить вот так все. Поэтому говорить так не будем, а просто берем фольгу, вот так вот прикладываем. Вот так вот хорошо, чтобы она облегала. Полностью вокруг шеи можно. И заматываем, например, эластичным бинтом. Вот так. Так, чтобы было комфортно. Опять же таки, хорошо везде все прилегает. Вот она, фольга уже торчит здесь. Все хорошо к месту проекции небных медалин, подчелюстных лимфатических узлов, шейных, над ключичечку, все мы захватываем. И включая щитовидный хрящ, щитовидную железу. Даже если чуть-чуть пошире взять, можно паращитовидочку здесь зацепить. Если вдруг у кого чувствительность высокая, можно взять марлевую салфеточку такой же длины и ширины, промочить в 1-2 слоя, промочить тепленькой водички для лучшего контакта, и чтобы не испытывать дискомфорта, и под фольгу к телу, на нее фольгу, соответственно, и таким образом закрепить, чтобы в будущем не мешало и не отвлекало нас от выполнения процедуры. Берем контакты, вот они, одна сторона проводка, и сюда к фольге подсоединяем где-нибудь сбоку, так, чтобы не давило. Все, контакт есть. Вторую часть мы опускаем в емкость с водой, в качестве которой у нас используется наши любимые 0,5 литра банки для консервации с металлическими симпатичными такими крышечками. И сидим, наблюдаем. Здесь хочется отметить, что если стадия процесса острая,
сопровождается резким кашлем, температурой, ознобом и прочими симптомами интоксикации, знобит, холодно, жарко, тяжело, болит голова, то после можно посидеть минуты 3-5 и сделать следующую вещь. Эту воду, пластину вытащить, вот эту воду всю пойти вылить. Вылить можно куда угодно, в раковину, в унитаз. Ну, лучше полить цветочки или куда-нибудь в землю, если время года позволяет полить травку, деревья, чтобы она на пользу пошла, эта водичка. Вот. Набрать новую порцию воды в таком же количестве и опустить пластины и продолжать процедуру. Если самим неудобно отлучаться, или если это ребенок или пожилой человек, которому выполнить подобное сложно, вы можете за него взять баночку, быстренько сбегать, ее опорожнить и наполнить заново и поставить, чтобы процедура продолжалась. И сидим, наблюдаем. Иногда бывает, что после 5-7 минут и после вот этой процедуры, если острая ситуация, уже наступает какое-то облегчение. В общем, сидим дальше. И сидим также по схеме 5, 10, 15, ну максимум 20 минут. После этого мы вытаскиваем все, снимаем электроды, снимаем повязки, снимаем все, фольгу убираем. Но чтобы не тратить время, я сейчас не буду это делать, продолжу дальше. Закрываем крышечкой плотно и начинаем трясти. Следующий нюанс. Эта стадия называется динамизация. Мы усиливаем эффект, нарушаем кристаллическую структуру и усиливаем эффект той модели болезни, которая у нас перешла с этой зоны вот в это содержимое, на воду. И трясем левой рукой, правой, как мы говорили, сколько угодно, в любом направлении, любой частоты, интенсивности, хоть по там вот так, как угодно, как вам нравится. Если вы ослаблен, ленив сейчас и у вас нет настроения, конечно, вы будете трясти медленно. В общем, эта частота, интенсивность встряхивания будет у вас соответствовать вашему состоянию, которое вызовет соответствующее лечебное резонансное действие в вашем организме. И мы трясем. Если у вас пожилой человек, физических сил нету, или опять же таки ребенок, вы тогда взрослый, родитель или дети взрослые, кто рядом ухаживает, помогает, вы берете рядышком, стоите и трясете, то есть помогаете ему, выполняете эту процедуру, периодически спрашивая, ну как там, как ощущения, как ты себя чувствуешь, как сейчас тебе глотать, больно ли, больнее ли, или лучше, легче, понимаете, да? Бывает иногда, что на 7, 8, 10, 12 минутах человека начинает бросать в пот, потоотделение усиливается, и это значит первый признак показательное снижение температуры тела. И если этот процесс начался во время этого, значит процесс запущен. Это хорошо, но не обязательно и не сразу. Иногда степень интоксикации поражения бывает очень сильной, стаж болезни большой, поэтому иногда даже одной процедуры бывает недостаточно. И если вы за время максимального выполнения этой процедуры, 20 минут, не получили никаких изменений, не расстраивайтесь. Второй, третий повтор процедуры даст результат, не сомневайтесь. Просто степень интоксикации, отягощения очень серьезная, и поэтому пока этого недостаточно и требуется время. Ну и повторение.
Понимаете, да? Потому что мы не в сказке, где по щучьему велению, по моему хотению, а ну-ка, сани, ступайте сами. Чтобы такое было, надо заслужить и слишком правильный образ жизни вести, ну и так далее. Ну, вы меня понимаете. Проходит 15-20 минут, останавливаемся, открываем банку, берем вторую, отливаем десятую часть, наливаем сюда воды, 9 частей, до полной закрываем и отставляем. Эту воду мы будем принимать на следующий день. Если возможности повторять процедуру нет. Если возможность повторить процедуру есть, тогда манипуляцию со второй банкой вы не совершаете. Вы просто повторяете то, что сейчас мы сделали. Вы вновь готовите, вновь также садитесь, все тоже повторяете. И принимаете, употребляете новую порцию воды приготовленной. Если такой возможности нет или вы ленитесь, вы можете отставить банку и на следующий день вы берете ее, это уже пустая, вы ее принимали по 1-2 глотка в зависимости от стадии процесса. Если он острый, вы принимаете чаще, иногда бывает даже раз в 15, 20, 30 минут. До улучшения состояния. Ну и в течение дня там вы выпиваете. Если ситуация терпима, подострая такая, вы тогда принимаете 1-2 глотка в 2-3 часа. Если ситуация уже идет на поправку или не сильное у вас отягощение, жалобы, ну принимайте 3-4 раза в день. Побольше, конечно, по 4-5 глотков, чтобы всю воду эту выпить. Если вы вдруг не выпили, ну тогда остатки этой воды просто вылейте. Так же, как вот я выше озвучил. Лучше, если полейте растительность какую-то домашнюю. Вот. И еще один момент, да, кстати, вот только что вспомнил, значит, вот эту воду, все члены семьи, если поражение идет инфекционное, например, каким-то гриппом, ОРЗ и прочими там простудными заболеваниями, для развития иммунитета вот эту воду могут принимать и остальные члены семьи, которые находятся вместе в одном пространстве с больным. Вот, вырабатывая тем самым уже себя готовлю к этой болезни в себе иммунную реакцию, то есть иммунитет. Вот, и поэтому вероятность тогда, что вы заболеете тем же возбудителем, будете поражены, или если заболеете, то легче перенесете, быстрее выздоровеете с наименьшими последствиями. Вот. Это, кстати, очень важное дополнение. Каждый раз хочу его озвучить, но вот только сейчас вспомнил, потому что во время эфира, сами понимаете, внимание концентрируется только на конкретной тематике, и иногда очень сложно вспомнить. И эту воду, которая предназначена к следующему дню, вы встаете с утра и начинаете динамизировать еще. И вообще желательно перед каждым приемом вы немножечко секунд 10, 15, 20, 30 до минуты, 2 потрясите. Ну, если такая возможность есть. Ну, хотя бы 15-20 секунд, мне кажется, всегда можно найти в болезненном состоянии. Потому что чем больше вы будете динамизировать, тем выше будет и выраженнее эффект. Вот. И принимаете второй день. Когда острая, подострая ситуация, больше 2 процедур, больше 2, точнее, раз разведений, лучше не делать. Поэтому на третий день то, что мы продемонстрировали, а вы увидели, лучше повторить. Ну вот, собственно, все. Дерзайте, дорогие мои, и все будет хорошо. Получайте результат, радуйтесь, удивляйтесь. И если есть возможность, делитесь со своими близкими, знакомыми, родственниками, так сказать, ну и делитесь своими впечатлениями, видеоотзывов на нашей страничке в социальных сетях. Спасибо за внимание, рад был вам быть полезным. До скорых встреч. Пока.